Дорогие друзья, в этом видео я вам покажу, как сделать. Простите, что я просто болею на насморк. Я вам покажу, как сделать костер в Майнкрафте. Прямой плоский мир создаем, заходим, берем один факел и лодку. Сосновую лучше. Ставим факел и на него лодку. Блин, что-то не получается. Что за... Вот. Вот ставим. И вот получилось костер. Видите, там горит. И всем пока-пока, дорогие друзья.